Всем привет! Нашла отличные бюджетные трехслойные таблетки на Валберс для посудомойки Labor. Они отлично отмывают всю посуду, будь то тарелка, кастрюля или бокал, до блеска и скрипа, без разводов. Таблетки содержат в себе комплекс активных веществ, которые не только идеально отмывают посуду, но и предотвращают образование накипи и загрязнений внутри машинки. Они разработаны с учетом особенностей воды в России, поэтому эффективно работают как в мягкой, так и в жесткой воде. В упаковке 50 концентрированных таблеток. Экономьте и получайте максимум от мытья посуды.